Юй-сяо-сяо, ты сегодня рано. Ты не завтракала? Как ты узнал, что я не завтракала? Это... Просто проходил мимо ресепшена и увидел это. Это... Твой парень тебе оставил? Твой парень к тебе очень добр. Да что это такое? Твоя нога заживет быстрее, если будешь заниматься. Все в порядке. Зачем ты пришел? Что с твоей ногой? Ничего. Я просто споткнулся. Все в порядке. Ты с кем-то подрался на работе? Дядя Чен, на самом деле... Папа! С моей ногой все в порядке. Я просто упал. Я работаю в картинге, а не дерусь. Целыми днями ничем серьезным не занимаешься. Этот Ло Дзяхэн действительно оставил мою фотографию после работы с Хэн Сином. Я бы хотела посмотреть на него, когда он узнает, что я забрала фото. Сяо-сяо, ты рано. Си-си. Лушень также примет участие в проекте Чабу. Хорошо. Из Рик только я с радостью поработаю с вами. Удачного сотрудничества. Удачного. Кстати, госпожа Дай Сяо-сяо, хочу вас угостить. Вот. Спасибо. Твой любимый вкус матча. Спасибо. Тогда будем работать здесь. Хорошо. Тогда мы разместимся здесь. Лушень, садись сюда. Сяо-сяо, вот 2 новых плана. Хорошо. Немного левее. Немного левее. Еще левее. Ниже, ниже, ниже. Там довольно грязно. Сильнее. Очень хорошо. Да все в порядке. И нормально? Доволен? Что это за развод? Оно все еще грязное. Как такое возможно? Ты наблюдал за мной, пока я работал, и даже мне не помог. Кажется, я съел сегодня что-то не то. У меня так сильно болит живот. Эй, господин Ло. Как только я попросил тебя помочь, ты сразу же притворился больным. Правда? У меня и вправду болит живот. Просто протри его. Оно все еще грязное. На этот раз я тебе поверю. В следующий раз, когда ты будешь работать... Такое грязное. Ладно, что ты думаешь? Синий. Сяо-сяо. Лекарство не приняла? Над чем смеешься? Посмотри. Разве это смешно? Нет, послушай эту жалкую фоновую музыку. Если бы вы не знали, то можно подумать, что Чен Фэн Мин странный. Как это может быть настолько преувеличено? Это правда, согласна. Не так уж преувеличено. У
У меня есть еще дела. Мне нужно идти. Жду вечером отчет. Хорошо, госпожа Дай. Продолжайте. Хорошо. Береги себя. Хорошо. Сяо-сяо. Это новый отчет. Что произошло между госпожой Дай и Чен Фэнмином? Ничего. Правда? Было приятно за ними наблюдать. На показе Мия. У них все хорошо. Сяо-сяо, Дзяхэн, что ты здесь делаешь? Откуда ты знаешь Хансина? Я здесь, чтобы забрать Сяо-сяо. Смотри, я купил тебе шоколадный дайфуку. я очень люблю шоколад. Спасибо, Дзяхэн. Пойдем. Идем. Старший Лу, давай на сегодня закончим. Пока. Делай это так. Так нормально? 过去梦想走遍千万里，现在只想睁眼就亲吻你。我这一腔 Инси, кажется, меня тут зовут на кухню. 怀和理想主义，说起来谁都看他不起，能不能拿都交付给你。 Почему ты здесь? Я думаю, твоя нога еще не зажила. Ты знаешь, как принимать лекарства? Да я в порядке. Смотри, ничего страшного. Это просто видео Ло Дзяхэна. Я правда в порядке. Пойдем. Дзяхэн. Я работаю со старшим Лу. Ты ревнуешь? Нет. Нет. Разве? Ты забрал меня с работы на полчаса раньше. Ты даже купил мой любимый дайфу. Ну, Моя Сяо-сяо милая, красивая, трогательная, щедрая. Конечно, я должен остерегаться Лушеня. не сердись на Лушеня. Он такой, какой есть. Эти двое. Чен Фэнмин и Дэнси? Давай, Пошли. пошли посмотрим. Больно? Нет. Спасибо. Так поздно ты принесла лекарство. Я просто увидела видео, и мне стало жалко тебя. Не думай слишком много. Это все проделки Дзяхэна. Я об этом не задумывался. Инси, может, мы вернем все, как было? Будем снова друзьями? Конечно. Чен Фэнмин, знаешь? Иногда ты бываешь совершенно непредсказуем.
А иногда ты раздражаешь. Иногда, когда я вижу тебя, мне хочется задать вопрос. Какой? Я ее замена? Нет! Я никогда так не думал. Вы совершенно разные. Но я боюсь... Инси. В моем состоянии я не могу ничего тебе обещать. Ты понимаешь? Я признаю. Что я не так хорош, как ты. Все в порядке. Это моя вина. Я возлагаю на тебя слишком большие надежды. Я привыкну. Хорошо быть друзьями. Что это с ними? Ты не хочешь подойти и узнать? Нет. Пусть они сами разбираются. Инси. В любом случае, я хочу, чтобы ты была счастлива. Я вполне счастлива. Пойдем. Спасибо тебе за сегодня, за то, что пришла. Я буду их пить. Ну, я пойду. Алло. Жесткий диск починили? Что случилось? Хорошо, сейчас буду. У меня есть дела. Куда ты? Мне нужно в Киберсити. Садись, я подвезу. Прости за беспокойство. Скажи мне. Они наконец-то встретились. Наш план выполнен? Конечно. Им сейчас, конечно, очень тяжело. Особенно Инси. Все это время ей не хватало Фэнмина. Ты такой умный. Тогда есть ли награда этого умного парня? Конечно, есть. И это все? А что еще? Я пойду. Мне нужно выспаться. Пока. Босс, что с жестким диском? Я предлагаю отказаться от ремонта. Я заплачу больше. Дело вовсе не в деньгах. Ему было нанесено серьезное повреждение, когда он упал. Компьютер его больше не распознает. Кроме того, внутренняя головка диска и сам диск имеют различные степени повреждения. Разве что его вскроем и установим новую головку диска. Но так как диск поврежден,
Даже в этом случае восстановить данные полностью не получится. Попробуйте, даже если всего 1% успеха. Вскрытие должно производиться в защищенной от пыли среде. Насколько я знаю, немногие мастерские могут это сделать. Босс, у меня есть друзья, у которых есть помещение без пыли. Вы сможете отремонтировать его? Если вы найдете, то я попробую. Отлично. I don't know what. The real you will screw it up. Oh, sorry, Doctor. Can we put aside our personal issues and try and focus on why we're here? Is it French? Whatever. У меня выходные. Это ведь письмо не по работе? When you're ready, why don't you come make a painting? Каково это — быть обманутым? Кто вы? Не имеет значения, кто я такой. Важно то, что ты должна расстаться с Ло Дзяхэном. Почему я должна с ним расстаться? Даже если он Хэн Син. Какое это имеет отношение к вам? А ты не так глупа. Позволь сказать тебе одну вещь. Если все узнают, что Хэн Син использует свое влияние для манипулирования общественным мнением, только для того, чтобы его девушка выиграла проект, как ты думаешь, сторонники Хэн Сина не отвернутся ли от него? И чего ты хочешь? Подумай об этом. Расстанешься ли ты с ним, или будешь наблюдать, как Ло Дзяхэн подвергается осуждению от пользователей сети? Даю тебе неделю. Если вы не расстанетесь, то это видео во второй раз ты увидишь в топ-поиске в сети. То, что ты сейчас говоришь, является угрозой. Я подам на тебя в суд. Я слышал, что ты плохо изучала основы права, когда училась в школе. Обращайся в суд. Тогда пользователи сети очень скоро увидят грандиозное шоу. О, и еще. Ло Дзяхэн обманул тебя не только насчет Хэн Сина, но и проверил твой кошелек на наличие слежки. Янь-Джин никогда не позволял мне приходить сюда. Должно быть, он что-то скрывает. Что ты здесь делаешь? Это ты меня напугал. Посторонним сюда нельзя. Я не знал.
Я просто пришел посмотреть, нет ли здесь вина. Сколько раз я тебе говорил? Никто не должен знать, что мы вместе выпивали. Не позволяй людям думать, что мы знакомы. Хорошо. Не волнуйся ты так. Я ничего не говорил. Дяхэн, ты и правда Хэн Син? Привет, Сяо-Сяо. Лини, что случилось? Я крашусь. Ты хочешь что-то сказать? Почему так много фанатов? О чем ты? Ни о чем. В последнее время я изучаю экономику фанатов. Зачем тебе это? Не думай об этом. Лини, позволь спросить. Ты обычно веришь сплетням о знаменитостях, которые показывают в новостях? Я с этим сталкивалась. Послушай меня. Мухи не кусают целые яйца. Здесь задействовано много эмоций и интересов. Это довольно сложно. Разве это справедливо? Дождись развития событий. Это еще более захватывающе. Тогда как это остановить? Конечно, нужны факты и доказательства, чтобы убедить людей. Сяо-Сяо, мне пора. Мы еще поговорим в эти выходные. Я приготовила куриный суп и хочу угостить им Юаня. Ну все, я пошла. Пока. Кто это? Я объясню тебе позже, иди. Кто ты? Ты сумасшедшая? Это... Иди. Вернись! Что ты делаешь? Объяснись! Это он? Если это он, то он мог сказать мне лично. Могла ли это быть она? Стала бы она разоблачать своего брата? Где мне взять доказательства? Что вы только что делали у двери? Неужели ты думаешь, что я ничего не видела?
В таком случае мне нечего объяснять. Юань Вэнь, перестань мне врать. Скажи правду. Как долго вы вместе? С тех пор, как ты в последний раз видела это фото. Ивэнь, ты ведь это не серьезно? Если я сделала что-то не так, скажи мне. Ты можешь расстаться с ней? Брось ее, и мы забудем о том, что сегодня случилось. Давай начнем сначала. Нам хорошо вместе. Между нами больше нет доверия. Прошлое нам не вернуть. Ивэнь, Поговорим позже, хорошо? Я тебя провожу. я сама. Я помню, ты говорил мне, что у дельфинов хорошая память. Как ты думаешь, у тебя память лучше или у них? Конечно, у меня. Тогда я проверю. Где ты нашел мой браслет? В кафе в аэропорту. Когда я работала над дизайном для Мия, он был вдохновлен. Лисой, женившийся на девушке. Как насчет недавних событий? Где фотографии, которые мы сделали в прошлый раз? В моей спальне. Ло Цзяхэн, ты можешь не врать мне в следующий раз? Сяо-сяо. Сяо-сяо! Как ты думаешь, я буду ловить рыбу в старости, как они? Старший Лу, я уже поужинала. Зачем ты меня позвал? Не кажется ли тебе, что появление Хэнсина от показа Миа до событий Ли Джидзе и проекта Чабу не случайны? Я знаю, что Хэнсин — это Цзяхэн. Ты знаешь? Откуда? Не ты ли отправил мне это видео? Продолжим пить. Хватит. Продолжим. Ты больше не можешь. Прекрати. Я хочу еще. Нет. Тогда откуда ты знаешь, что Хэнсин — это Цзяхэн?